Остановка Василия Чуйкова посвящена маршалу и дважды Герою Советского Союза. Но не каждый знает и помнит историю героев Великой Отечественной. Теперь о их подвигах можно услышать практически в каждом автобусе на 58 маршрутах города. Он 180 дней и ночей героически сражался за Сталинград. За оборону города Василий Чуйков получил звание «Почетный гражданин города-героя Волгограда». Командой армии он оказался в самом эпицентре переломного сражения войны, но рушил шаблоны военных тактик немцев. К военной стратегии маршала не подобрал ключи даже блистательный полководец Паулюс. И такие детали биографии героев не знают порой даже его земляки. Я вообще приехала в Казань. Я вообще из Волгограда. Мне эта ваша идея очень понравилась. Мне даже жаль, что в нашем городе такого еще нет. Тем более, что наша молодежь знала. Молодежь знала. Для них это, для них. Мы это не забудем. Тем более, если это многократно будет повторяться, конечно, это дойдет до автоматизма. Ну пусть хотя бы так. Я не понаслышке знаю про Отечественную войну, потому что у меня папа воевал с 18 лет, а мама подростков трудилась в тылу. Для нас это был и остается самым великим праздником. Даже без слез не могу говорить. Кроме автобусов, услышать познавательную историю о героях войны можно также на 4 трамвайных и 10 троллейбусных маршрутах на русском и татарском языках. Большой соцпроект маршрута героев запустила активная молодежь КФУ. Теперь у каждой остановки в течение минуты звучит одна из 60 историй о военных подвигах более 30 участников войны. Пишем. Улица Бондаренко названа в честь партийного и общественного деятеля. Именно здесь, в студенческой студии звукозаписи КФУ, и записывались истории героев войны и участников тыла. Михаил Девитаев, Леонид Говоров, Ульяна Громова. Короткие рассказы о тех, чьи имена увековечены в названиях улиц и остановок Казани, студенты писали почти 2 месяца. Прослушивали всех потенциальных дикторов и искали нужные нам голоса. Конечно, есть определенная специфика, что должен быть поставленный голос, должна быть грамотная речь, грамотная постановка ударений. И, в принципе, мы отобрали достаточно хороших таких студентов. Эти аудиоистории организаторы планировали транслировать в автобусах уже начиная с 9 мая. Но планы спутал коронавирус. И проект стартовал сегодня. Его приурочили к юбилейной 75-й годовщине окончания Великой Отечественной войны. Году памяти и славы. В России такого больше пока нет нигде. Комитетом по транспорту исполкома города Казани совместно с перевозчиками всех форм собственности организован проект в общественном транспорте. К 33 остановкам из аудиоинформатора будет вещаться информация о подвиге. Всего же именами героев в Казани названо более 70 улиц. По проекту планируется расширять количество таких аудиомаршрутов. Планируется, что эти истории будут звучать в общественном транспорте до конца года. Юлия Муратова, Александр Лобанов, Вадим Илларионов, ТНВ, Казань. Наша рука помощи вашему бизнесу. Антикризисные предложения. Телефон 843 5 705 100. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.